Купюры фильма «Бесценные дары». Нью-Йорк, 1966 год. Об этой возвышенной и легкой системе йоги, которую именуют бхакти-йога, говорят все ачарьи или великие религиозные лидеры Индии, такие как Рамануджачарья, Мадхавачарья, Вишнусвами, Нимбарка и позднее Господь Чайтанья. Итак, это традиционная практика, рекомендованная в ведических писаниях. Эта простая мантра может даровать освобождение людям этого века.